Всем привет! Получили очередную посылочку из Китая. Это у нас должны прийти часы, которые работают на воде. Как видите, посылка большая. Здесь у нас находится пара часов. 2 штуки. Значит, посылка шла. Это почта SF Express из Китая. Появилась новая, которая потом отправляют на почту Эстонии, а уже с почты Эстонии приходит к нам в Украину. Значит, посылка шла больше месяца. Как видите, пакована она все. Обыкновенный пакет большой. Посмотрим, что там находится. Открываем. Открываем. Так. Это у нас одни часы. Это вторые часы. Так, больше у нас ничего нету. Подарка нам никаких не положили. Значит, вот такие, видите, часы. Ничего никак не запечатаны. 5 цветов. И показали, что пришли оранжевые. Хотя мы просили продавца, чтобы он прислал нам синие. Но вот такие. Ну, сейчас откроем, посмотрим, что там пришло. Так, это первое. Видите, коробочка целая пришли. Так. Да, оранжевая. Так, здесь что? Пупырчатая, пакетик пупырчатый упаковано. И инструкция на китайском и английском языках. Так, смотрим второе, а потом будем испытывать. Так, здесь тоже у нас на коробке правильно показано, что оранжевая. Тоже пупырчатка и инструкция. Так, вот видите, такие вот часы. Здесь кнопочки 4. Set, аларм и вверх-вниз переключение. Батареек здесь нету никаких. Работать должны на воде. Что сейчас и испытаем. Посмотрим. Набрали воды. Часы. Как видите, показывают температуру, время, месяц, день. И что там? Месяц, день. Получается. И все. Так, ну что. Этот еще пытается запуститься, эти часы. Пока не запустились, пробуем пока вот эти. Значит, время переключается так. Ага. Значит, у нас пробуем 23. Так, эта кнопка работает. Так, переключаем. Так, 12. Поставим 15. Так, дальше у нас год. 16. Дальше. Это у нас, наверное, месяц или день. Посмотрим. И это дни. И дни недели получается. Так. Правильно.
Значит, у нас сегодня 31. Так, а месяц. Так. Вот. А вот месяц мы устанавливаем. 8. И дни. 31. Правильно. Вот, значит, такие вот часы. Вот это будильник у нас. Попробуем установить будильник. Это включились. Так, как настройки будильника. Ага. Так. Почему? Включение. Так, это включение. Так. Пока не хочет. Будильник. Сейчас разберемся. Тогда еще посмотрим. Запустились у нас уже вторые часы какие-то. Температуру показывают. Ну, разница у них градус. Не знаю, правду, неправду, как оно дальше будет, но пока. Будильник вот у нас получается. Устанавливаем так. Сверху загорается. И держим. Вот видите, начинает мигать. Так, следующее. И ставим 20, например. Все. Сейчас посмотрим, как будет работать. Температуру, видите, показывают разные. Вот так заработал будильник. Вот у нас такие часы на обзоре. Сейчас проверим, как здесь кнопки работают. Вот работает, значит, устанавливаем. Тут кнопка быстрее реагирует. Так. 20. Дальше 16. Дальше месяц. У нас пока сегодня еще 8 и 31. Все. Вот. И будильник. Будильник держим. Вот, сразу быстрее реагирует. Значит, ставим на 20. На 22 или 23. Сейчас попробуем. 23. Будильник поставить. Вот. Включился. Вот. Будильник. Вот. Значочек, видите, будильника. Еще этими кнопками вот до полудня, после полудня можно делать. И температуру восстанавливать. В фаренгейтах и в градусах. Хорошо. Эти, можно сказать, часы вечные. Воды залил, самое главное следить за уровнем воды, чтобы было. И все будет замечательно. Сейчас попробуем будильник установить на 22. Вот, как эти работают. Что? Вот такие у нас, как видите, часы. Ну, температуру, видите,
градус имеется каждый. Почему так? Не знаю, но пока так. Ну, градус это несущественно. Как видите, будильник сработал. Все работает. Вот такие у нас были часы на обзоре, работающие на воде. Кому понравилось, ставьте лайки. Ссылочку мы оставим под видео. Кому интересно, задавайте вопросы. Всем спасибо за внимание. До свидания.